Здравствуйте, я сейчас вам покажу, как можно зачистить провод от оболочки. Для этого нам понадобятся любые кусачки, я возьму вот эти, и проволока. Берем, зажимаем. Я сделаю я не проще обвязать вокруг пальца, чтобы не... вот так обвяжу, чтобы не слетало. Теперь нажимаем. Так. Пожалуйста. Вот. провод зачищен. И можно не только такими кусочками можно с другой стороны и побольше можно еще вот таким кусочком берем также ставим посередине видите вот. так. так немножко зажимаем. Ну у меня это как бы плохо получается пока, но уже получается. Ой, отвязался. Так, это у меня маленький порт. Так, вот, пожалуй. За пальца замотаю Побольше. Даже вот так. Вот. так. внутри. Вот. Вот. Я засуну. Вот она. Вот так. Вот. вот. Короче. Так. Засунул. Прижал немножко. И сейчас. Прижал. Провод зачищен. Еще можно не только провод именно так зачистить, еще можно его зачистить от оболочки с помощью бокорезов. Вот этих штук. Так. Вставляем. Так и С легче, мне кажется, так же. Ой, оторвался. Ну ничего, сейчас быстренько все сделаем. Так, так и ой, не получилось. Ой. Короче, у нас получается вот так. Вы понимаете? Вот. Вот. Так. Я... Вот все, что нам понадобилось. Проволока. Еще проволока. Еще проволока. И... Вот. Так делаем. Всего лишь -то. И мы все вот это зачистили. Меня звали Костенко Игорь. Подписывайтесь на меня. Ну, так все. Так, я выкладываю уже только второе видео. Это мой успех. Ну, ладно. Всем спасибо за внимание. Пока. Пока.